Ясно, что главное талант, а лишние килограммы– досадное недоразумение, к тому же не слишком значительное. Мне кажется, что удивительная черта ее характера была преодолеть вот эту начальный этап. Все в ней сложилось, судьба это случилось, и все поникли из-за лица. У нее вот это вот вперед и впитывание, оно оставалось всегда. Это удивительно. Оптимизм– штука полезная, но любому актеру нужна еще и работа, и карьера. А она долго не складывалась. В драматическом театре требуется ансамбль, чтобы вот чуть-чуть, что вот одно другое дополняет. И тут появляется Марина, которая совершенно не соответствует, какой-то одна и вокруг нее, а это тоже неправильно. И поэтому очень сложно было ей, наверное, найти вот эту нишу свою какую-то. Были роли в театре, эпизоды в кино, но они не были славы, маломальски известности не приносили. Мешала все та же проклятая фактура. И, наверное, из-за этих трудностей судьбы, вот этой актерской, у нее и выработался такой характер, очень устойчивый к стрессам, ко всему негативному. А потом настали 90-е, и звезда Марины Голуб взлетела на небывалую высоту. Помогло телевидение. Оказалось, что нестандартная внешность в эпоху перемен только в плюс. Рекламу стирального порошка с участием Голуб в свое время крутили по всем каналам. Вот он, момент славы. И тут же роли в кино, сериалах, предложения лучших театров. Наконец-то график актрисы был расписан на месяц вперед. Такого нерва, такого гипнотического воздействия на зал я не встречал. Она могла бы сыграть Джульетту вот при своей мощной фигуре. К фигуре прилагался талант настоящей женщины. Из своей, скажем прямо, неидеальной внешности Марина Голуб выжимала максимум. Самые модные наряды и аксессуары, безупречные прически и макияж. У Марины очень хорошая была самооценка. И она в себе была уверена. И то, что она была в себе уверена, это придавало ей шарм. Мне вообще, по-моему, чувство утром, во что не вышло, я хороша в любых нарядах. Фантасмагория помадой, как мне муж написал сегодня. Голуб водили под локоток признанные столичные красавцы. Уникальное лицо, неповторимое было, как она даже говорила, вот это, помню, удивительные губы, когда шевелились, настолько она заразительна была в мимике своей, что не мужчин, которые влюблялись. Правда, мужчины, как правило, надолго на ее орбите не задерживались. Просто уставали от напора и страсти. Конечно, наверное, жить с такой вот бомбой энергетической очень сложно. И, наверное, это все и понимали. Это тоже определенные ее удары, которые ей приходилось сносить, потому что это действительно, она слишком много ее, что ли, было. Этот масштаб друзья и близкие в последний раз оценили, когда Марина Голуб погибла. Все чувствовали, какую огромную и важную часть их жизни унесла эта нелепая и странная автокатастрофа. Ее очень любили. Она все слово не произнесла, уже излучала такую радость и такую положительную энергию, что все уже аплодировали. Пожалуй, сегодня Марина Голуб с ее энергией, жизнелюбием, юмором и умением не зацикливаться на неудачах могла бы возглавить колонию сторонников и бодипозитива. Впрочем, в этих рядах актрис было бы немного. Они по-прежнему считают, что успех обратно пропорционален весу. А зря. Я пойду к нему. Сейчас налепить, надо брать отсюда и чайнить. Их мне надо смотреть в это. Давай. Ага. Да. Вы смотрите события в студии Алексей Колотинов. Здравствуйте. И делаем итог. Убийство
Нам выпало 2 ножа. Это были спецслужбы Украины. Один за 2000 голды с чем-то, другой за 663. В Центре общественных связей ФСБ. Потом нам выпал Вместе с Следственным комитетом АВМ установили Кингстон соучастников Трек. убийства Латвина Где он? Татарского. Вот он. Следствие вместе с задержанной Дарьей Филипповой это преступление готовил 36-летний Юрий Денисов, Блин. украинской диверсионной В террористической принципе, ребят, неплохо. на новых деталях. Мы окупились на 1000 голды. Спасибо за просмотр. Всем пока.